Здравствуйте, мои дорогие мастерицы! Мы переходим к следующему этапу построения выкройки под наши изделия, под наш проект. Я говорю во множественном числе, потому что я сразу делаю два кошелька. У меня они пошли параллельно. Вязание сетки было на двух кошельках по-разному, поэтому я вам показывала технику на розовом кошельке, в котором была выпуклость, и она есть, и мы ее будем подчеркивать нашей выкройкой. И на золотистом кошельке более он такой плоский, и тут нету донышка широкого. Соответственно, здесь мы будем на этом варианте формировать выкройку в соответствии с тем образцом, который мы связали, без донышка. На этом будет донышко и боковая часть вот более выпуклая, ну, скажем так, пухленькая. Плюс еще у этого кошелька такой пухлячок передняя и зеркально-задняя часть. Я пока мотивы сохранила на лицевой стороне, с другой стороны я мотивы не пришивала. Нам нужно, чтобы мы видели, как это будет смотреться с тканью, и хочу, чтобы вы это обратили внимание. В общем, как наглядный материал, изнаночную сторону, обратную, вернее, сторону наших кошельков я мотивами не закрывала. Что в вашем случае? Вы можете делать сразу одну сторону и другую сторону с мотивами. Это не будет играть какое-то там отхождение от наших правил. Вы смотрите на свою идею, как она вам отзывается. Что нам будет необходимо для того, чтобы мы нашу выкройку качественно подготовили? Однозначно это лента сантиметровая или линейка, будет ножницы для бумаги, ножницы для ткани. Теми ножницами, которые вы режете бумагу, не режут ткань. Теми ножницами, которые режут ткань, не режут бумагу. Так, дальше. Что у нас для выкройки? Мы берем миллиметровую бумагу. Я беру два отрезка для того, чтобы на одном подготовить выкройку на розовом кошельке и на золотистом кошельке подготовить выкройку. Конечно, я приложила примерно вот образец на бумагу, я подготовила нужный вариант, и на этом отрезке, на этом кусочке бумаги я буду делать выкройку. Какие необходимы материалы для наших наполнений подклада? Тут уже идет по цветовой гамме подбор, и наполнение внутреннее примерно одинаковое. У нас будет лицевая часть ткани, изнаночная часть ткани, уплотнитель в виде флизелина наклею, который приклеиваться будет утюгом к изнаночной части, и синтепон для того, чтобы придать форму. Если вот у меня сейчас пойдет процесс, я увижу, что ткань и флизелин дают плотную, хорошую основу, возможно, без синтепона будет. И внутренняя подкладочная часть у меня дублируется такой же тканью. Я не буду ничего придумывать. Для золотистого кошелька я взяла креп-сатин. Немножко сыпется, вот чтобы у вас было понимание, но он такой вот поблескивает. И для розового кошелька у меня другой состав. Так как у меня есть донышко и боковые части, вот они в одинаковом размере, я приготовила вот такую ленту. Обязательно примерка была предварительная сантиметровой лентой. Сколько это будет, я не говорю вам величину сейчас, потому что у всех у нас она будет разная. Играть будут в ту или иную сторону наши сантиметры. И также ставила
лицевой подкладочную ткань в том же цвете. Это у меня атлас. Все ткани у меня были дома, и я не стала придумывать, чтобы было какой-то другой оттенок изнутри. Плотный взяла атлас, потому что я хочу, чтобы формовочка была внутренняя, очень такая устойчивая. Сейчас на искажение идет цвета, вот они почти одинаковые, да. На самом деле у этого оттенка абрикосовый цвет, нежно-розовый, нежно-абрикосовый, и они подходят, но идет искажение. Синтепон, ткань синтепоновая, флизелиновая ткань, и я, конечно, делала примерную вот такую вот, прикладывала примерочку, чтобы у меня подходили размеры. Сколько нужно таких вот кусочков? 2 отрезка на одну сторону и на вторую сторону лицевой части подклада. Обязательно будет вот на донышке и боковой части, здесь тоже флизелин, и дальше синтепон пойдет. Наши фермуары, они будут помогать, когда мы уже будем плотность собирать, и мы будем примерять, чтобы вот в этот паз у нас поместилась наша ткань, наши все, как говорится, весь слоеный пирог вот сюда поместился. Делать наметочку. Как мы будем шить? Я буду шить все руками. Очень много мастериц, у которых нет машинки швейной, и которые иглу и нитку не любят. Сейчас мы начинаем вот в этом проекте, как говорится, любить иглу, любить ниточку и любить стежки и швейное дело вот ручное, игольное шитье. Потому что мы после этого проекта перейдем к игольной сборке. Сейчас мы привыкнем, мы руки адаптируем, сонастроим, и потом уже у нас наши ручки будут соединять мотивы на игольной сборке. Игольная сборка будет на планшете, но это уже другая тема. Сейчас мы переходим к выкройке. Исходя из вот этой части, то есть я вам сейчас буду показывать, как мы будем делать замеры и переносить их на бумагу. И в розовом, и в золотистом кошельке. Все, переходим к выкройке. Вы сейчас готовьте ткани, готовьте все инструменты для себя, стол. Ткань обязательно проутюжить нужно, чтобы она была не мятая. Вот. Если вы не съездили в магазин и не подготовили, то обязательно это сделайте. Выделите время. И вот на атласной ткани тоже я показываю, что я проутюжила. Вот эта ткань мнется сильнее. У нее вот здесь вот хлопок такой вот. А крепсатин, он более шелковистый, немножко потоньше. Ну, в общем, как говорится, я выбрала эти ткани. Все, приступаем теперь к выкройке и к переносу размеров на бумагу. Итак, как мы будем переносить вот именно вот выпуклую часть на бумагу, чтобы у нас наш внутренний подклад был ровно по тому крою, которому мы связали. Если говорить о донышке и боковой части, они ровные, то здесь все просто. Мы делаем замер от места, где у нас происходило ввязывание, то есть здесь будет шов, так, и до места ввязывания противоположного. Растягиваем, потому что у нас не будет вот так вот слипшейся, у нас будет растянутая часть. Растягиваем и замеряем. Получается примерно 5 сантиметров. Записываем. Обязательно записываем. Так, вот здесь вот донышко.
Так, 5 см. Донышко. Записали. Дальше. Здесь у нас все в порядке, то есть это внутренняя часть у нас будет в виде донышка. Я уже здесь сделала замер, это несложно, можно на ткани ее сразу вырезать. Тут сделала ровно 5. Ну, я по 2 миллиметра отступ вот здесь сделаю, чтобы был шов, потому что у нас будет двойное соединение двух тканей, да, вот так вот. И вот здесь утолщение будет. А это утолщение как раз даст еще дополнительный объем на грань, на вот эту на грань. То есть мы сейчас мысленно представляем, что у нас здесь будет сложение нескольких тканей, плюс клеевая, плюс синтепон. То есть мы эти все размеры примерно должны представлять, что у нас они укладываться будут внутри. Синтепон я взяла примерно 5-миллиметровый, можно 3-5 миллиметровый. В общем, смотрите по вашему желанию. У меня вот такой был, я его взяла. Единственное, о чем я вот вам хотела сказать, он будет простеган и он прижмется. То есть он только для того, чтобы была вот форма. Он достаточно, вот видите, вот так вот сжимается легко, и вот его объем будет только для того, чтобы была хорошо показана выпуклость. По донышку все понятно, по боковой части все понятно. Размеры я замерила. 5 сантиметров это ширина. Подписываю. Так, ширина. Теперь дальше, как у нас будет выстраиваться выкройка, как здесь сделать замеры. Обычно там вот высоту, ширину измеряют, но у нас здесь интересно идет вот этот вот подъем, да. Мы сейчас с вами находим центр. И мы с вами будем делать замеры из центральной части. Вам легко это сделать, вы его складываете пополам. У нас условная линия, вот здесь соединение было двух половинок. И эта центральная точка, вот где тут у нас поднятие было для фермуара. И эту центральную точку я сейчас буду брать за основу, чтобы мы делали замер. Я буду делать замеры только по одной половине, для того, чтобы потом зеркально ее сделать по второй. Мы сейчас прикладываем и натяг. Вот смотрите, я прям вот расправляю нашу сеточку. Натяг мы до фермуара измеряем наше расстояние. У меня фермуар 8 сантиметров шириной. Здесь у меня 4. Вот, тут еще вот запас для того, чтобы на раскрытие внутреннее, там 4,5. Но до грани у меня 4 сантиметра. Дальше я записываю, например, 4. Потом я понимаю, что у меня здесь увеличивается объем. И я примерно через сантиметр, вот смотрите, 4. Вот он, 4. Потом дальше идет 5. Дальше 5. Примерно идет через арочку. Арочка у нас где-то сантиметр. Дальше мы прикладываем уже 8. Да, 8 сантиметров. Потом прикладываем самую такую выпуклую часть. 10. 10. Так. И проверяем еще раз себя. 10, 9, 10, вот 8, 9. Подписываем. Дальше. Центральный 10. Потом еще раз натягиваем 10. Еще раз натягиваем. Где-то 10,5. Проверяем 10.
Так. У нас точка вот здесь фиксируется все время. Мы же от этой точки вот делали замеры. И она у нас так вот как бы вращается, как циркулем. Теперь у нас на растяжение по центральной части 12. Так, и делаю прям пометочку центр 12. Ну и, соответственно, дальше идет у нас в зеркальном положении. Все, это мы сделали. Сейчас мы берем бумагу, наше положение нашего кошелька мы прикладываем в фермуар, замечаем центральное, это соединение двух застежек и место центра нашего фермуара. Теперь он у нас здесь, так, стоп, не шевелись. Теперь место вот гвоздика точки соединения сделали. И дальше у нас сейчас будет вот она центральная точка, так как у нас вот он центр идет, центральный совпадает. Сейчас я насквозь его вот так вот зафиксирую. Все. Мы сделали. Сейчас у нас будет увеличение. Вот здесь вот увеличение. Так, сейчас я намечу. Здесь моменты. Вот, теперь мы берем наш сантиметр. И пошло увеличение. 5. Затем, так, я сейчас посмотрю на наши цифры. 5. Затем идет увеличение. Здесь вот 6. Вот идет постепенно, идет. Так, вот примерно расстояние 1 сантиметра, 1,5, да, вот 1,5, дальше опять пойдет, раз, вот здесь вот, семь, вот примерно расстояние между сантиметров выдерживаем, дальше 8. Итак, нам нужно, чтобы у нас на повороте были аккуратные размещения сантиметровой ленты. Соответственно, так, значит, здесь у нас 10, затем у нас пойдет 11. Мы еще вот здесь 11 отмечаем. Потом опять у нас 11 идет. И дальше на увеличение у нас дойдет до 12. Немножко прыгает моя рука, но смысл понятен. Теперь давайте примерим наш кошелечек. Примерим для того, чтобы у нас было соответствие. Давайте смотреть. Итак, соответствие идет. Для того, чтобы у нас была еще, так как у нас здесь идут выточки, мы их фиксируем в этой части. Вот именно там, где у вас была выточка в вашем изделии. Я ее нахожу. Если вы маркер не убирали, это хорошо. Вы можете по рисунку найти. Вот он. Вот здесь вот происходила выточка. Вот здесь вот. Она даже вот легла здесь вот так вот. Мы примерно делаем ее глубину
небольшую, для того, чтобы у нас здесь вот этой выточкой выпуклая часть произошла. То есть от донышка здесь мы подсобрали ткань. Тут таким же образом выточку мы фиксируем. Но у меня она была, поэтому я ее делаю. Вот в этой части тоже собираю ткань. Вот здесь в этой части буду глубь собирать, чтобы была выпуклость. Еще можно схему сделать не выточкой объем, а сборкой ткани. То есть, например, если выточка дает такую вот сборочку, вот так вот, да, и вот здесь вот она вот такую сборочку, можно еще вот длиной собрать вот такой складочками. Вот так вот. Можно. За счет длины ткани. Не за счет выточки внутренней, а за счет длины ткани. А в донышке, вот в донышко мы сделаем такие два защипа. Две выточки. Наглядно показываю, чтобы было понятно, чтобы не на пальцах. Это так, это так. Все. Теперь мы сейчас пополам складываем, вырезаем и переносим на ткань. На ткани выточки не вырезаем, только на бумаге вырезаем. Запоминайте, пожалуйста, это. Сейчас мы контрольную примерку сделаем у нас, чтобы было соответствие. Все, пополам сложили, и видите, у нас сминается, да, вот ткань, а запас, вот он, запас есть для объема на выточке. Я бы еще вот здесь вот добавила прям вот отсюда ткани, ну, примерно 2 сантиметра, вот 1-2 сантиметра бы я добавила ткани для складки. Вот. Если у вас выпуклости здесь нету, оставляйте без выточки и ровно по боковинке идти. У нас здесь есть запас для открытия на боковой части. То есть вот эта часть не будет тянуть. Так, все, в двух вариантах я вам показала. Сейчас вырезаем и готовим выкройку. Берем ножницы для бумаги. Сейчас мы вырезаем без припусков на швы. Мы вырезаем ровно по тому месту, где у нас будет идти стежок, где мы будем шить. Ткань у нас также будет заходить и на место под фермуар. То есть мы его вывязали. Здесь вот связали. И оно у нас теперь примеряем. Все. У нас все укладывается. Лишнюю бумагу убираем, мусор убираем. А сейчас мы переходим к ткани. Давайте смотреть. У нас с вами будут одинаковые детали для лицевого подклада, вот он, и для изнаночного подклада. Я перенесу потом выкройку на синтепон и на флизелин. Они рядышком вот здесь у меня лежат. Но сейчас я вам показываю, как переносить выкройку на ткань. Смотрите, у нас подготовленные кусочки соответствуют. Мы складываем их на изнаночной стороне
на изнаночную сторону переносим выкройку. То же самое с внутренним подкладом. Они у нас будут идентичные, одинаковые. Итак, 4 кусочка мы сложили, выровняли, они скользят. Если внутренняя часть хлопка не скользит, атлас это, то лицевая сторона скользящая. И сейчас мы делаем припуски на швы. Когда переносим выкройку, я оставляю их по 5 миллиметров. Итак, у меня здесь 5 миллиметров, здесь 5 миллиметров запас. И я переношу с такими вот движениями. С запасом на шов. То есть вот этот у меня будет основной шов. Чтобы было видно. Если сделаете выкройку больше, чем сам кошелек, она у вас будет там ткань-то заминаться. Вот. По этим штрихам вы будете отрезать ткань. Обратите внимание, все. Сейчас вы булавками делаете закрепку, чтобы у вас не съехала никакая ткань, ни внутренняя, ни наружная, чтобы были одинаковые детали. Все. Закрепляем со всех сторон. Не боимся. Смело. Реагируем на то, что вы делаете что-то новое. Доверяем себе, своим рукам и своей собственной интуиции. Так, вот так он смотрится у нас. Вот так смотрится выкройка. Теперь переносим наши выточки. Секундочку. Так, теперь нам нужно и где-то она вот тут вот. Вот. Так, теперь я здесь посмотрю. Но у меня идея сделать здесь складку. И я бы эту складку еще увеличила. Вот эту бы часть. Вот прям рисую, фантазирую. И хочу добавить для выпуклости. Вот прям хочу добавить. Все. Я добавляю. Я лучше, если мне слишком много ее будет, я обрежу еще. У меня есть здесь намеченные линии. Но мне прям вот хочется сейчас этот эксперимент провести. Прям при вас. Нахожу центр. И теперь я еще делаю вот здесь закрепки. Для того, чтобы у меня еще половинка не съехала. Если вам 4, вот эти вот сложения все, получается 8 у нас сложений, трудно будет вырезать, делайте по 2. Лицевую и изнаночную отдельно. Вот. На это расстояние я вырезаю выкройку. Да, сложно, но можно маленькими надрезами. Сделайте еще
закрепку внутри, чтобы не съехала. Так. Так вот. И продолжаю. Ну, в принципе, режется, чтобы себя сейчас перехожу вот на верхнюю часть. Здесь будет немножко ювелирно, потому что место сужается, и я уже возьму в руки ткань. Здесь уже можно это позволить себе. Все, приготовила. Итак, детали у нас готовы. Мы сейчас будем переходить на раскрой на синтепон и приклеивание флизелина. У нас флизелин будет приклеен только к лицевой половинке. Изнаночная половинка у нас будет подкладочная, мягкая. Она у нас играет роль мягкости. А лицевая подкладочная ткань играет роль формовки. Вот у нас сейчас будет работать утюг. Мы возьмем и вот эту часть приклеиваем. Вот есть тут такая шершавая часть флизелина, а здесь гладкая. Мы шершавую часть, вот прямо она тактильно чувствуется, мы ее прикладываем к ткани и проходим утюжком. Лишнее ткань обрезаем. Все, приступаем. Итак, какие способы для раскроя у нас применяются для плоского кошелечка, в котором нету объема такого прям сильного, а мы применяем только вот здесь у основания выпуклость для того, чтобы, например, зеркальце положить, и объемчик вот по боковой части у нас шел, чтобы мы немножко его так чувствовали, да, что можно положить несколько таких, помаду, например, или еще какой-то женские штучки. В этом случае все гораздо проще. Мы делаем наметки центра. Вот, делаем наметки, где у нас заканчивается фермуар. И дальше по контуру нашего кошелька делаем штрихи. Наметываем штрихи. Здесь у меня уже что-то было. Я это убираю. Бумагу экономлю. И так, сейчас я обведу фермуар. Так, вот он у меня здесь. Вот здесь его замерчик. Вот его здесь замер. Здесь более таким. Это контур. Конечно же, мы на ткани будем добавлять для этого кошелька 5 миллиметров. Берем ножницы для бумаги. 5 миллиметров будем добавлять для шва. Припуск на шов. И все, начинаем вырезать. Для выточки также наметим сейчас, что тут у нас. Это блик.
Вот у нас вот эта часть более высокая. Фермуар. Вот. Прикладываем, проверяем. Угу. Все, нас устраивает. Если вы видите, что много взяли, захватили, обрезаем. Потому что нам лишние захваты не нужны. Мы не будем создавать там большого слоя ткани внутри. А это также является внутренним наполнением. Так, вот этого достаточно. Сейчас я помечаю место для выточки. Можно поглубже, можно пошире. Нет, широкой не надо. Вот такой примерно. Все, зеркально она будет у нас в той стороне. Как зеркально сделать? Вот так вот. Сейчас я и можно иголочкой проколоть. Теперь у нас выточка. Все, готово. Так, у нас уже 2 выкройки. Мы сейчас сделаем с нашей тканью ровно то же самое, что мы делали и для розового кошелька. К нам изнанка. Вот. Я опять же экономлю время. Буду вырезать сразу несколько слоев. Ткани. И все, теперь переношу выкройку. Захватываю однозначно припуски на шов по 5 миллиметров. Это у нас будет центральная часть. Вот. Я обвожу. Если у вас есть маркер растворяющийся для ткани швейной, 5 миллиметров сюда добавляю штрихами. Итак, я перенесла выкройку на ткань и фиксировала булавками, чтобы она не ездила вот пополам. Я сделала в этот раз не по всему размеру. И сейчас будем аккуратненько обрезать. Обязательно вот они припуски на швы есть. Обратите внимание, вот они припуски на швы. Вот здесь будет у нас шов. Вырезаем. Убираем лишнюю ткань. Так, ножницы для ткани меняю, чтобы не тупились, потому что для каждого вида свои ножницы. Все, вот теперь они у меня пошли аккуратненько. Такой слоеный пирог режется. И вот здесь мелкие детали, я их приподнимаю. Куда ты убежала? И вот таким образом все обрезается. Вот здесь вот увеличение я не стала делать, потому что тут он не сильно такой вот, не сильно выпуклый. Вот он достаточно, вот особенно здесь. Дальше достаточно у нас места для того, чтобы
подклад одеть внутрь. Прикладываем. У нас есть место и для швов. Так, сейчас я покажу сверху, чтобы у нас было понимание. Вот. И для швов, и для объема. Теперь выточки мы переносим. Выточки у нас будут в лицевом подкладе и на изнаночном. Также иголкой можно зафиксировать. Все. Здесь то же самое. И теперь приклеиваем флизелин. Также подбираем, чтобы шершавая часть легла на изнанку, и только тогда проходим утюжком, иначе утюг у вас приклеится. Вот, все. Готовим эти детали. Пойдем к утюгу. Итак, что мы имеем? У нас уже подготовленные лицевые подкладочные детали. Я сейчас буду обрезать остатки, но я хотела бы вам рассказать, как я утюгом и с лицевой стороны, и с изнаночной стороны, и я на боковую часть гладильной доски вот так вот укладывала наши детали, и с вот этой части я утюжила. То есть утюг у меня проходился вот так вот. Потом поворачивала, и утюг проходился еще раз. Почему? Потому что вот эта часть может приклеиться к самой гладильной доске. Перевернула на лицевую сторону, температура на шелк, и опять прошлась по контуру каждой детали. На одной из детальки у меня начал утюг капризничать. Он ее вот тут вот сцеплял, плавил. Вот. Мне пришлось ее чуть-чуть отодвинуть, так вот, располовинить, и еще раз приложить и хорошо, качественно проутюжить. Если вы не хотите там заморачиваться, вот, как я сейчас показала, вы вырезайте ровно по контуру, можно даже чуть-чуть меньше вот эту ткань флизелиновую, и спокойно утюжьте спокойно на своей доске, на гладильной. Я сейчас это так буду обрезать. Это такая кропотливая работа, ничего тут сложного. Вот, я сейчас просто приготовлю детали и смотрю, что они у меня такие достаточно плотненькие стали. Если у меня ткань атлас был плотный, он еще уплотнился. То есть видите, как на сгиб он такой вот фиксированный. Сатин потоньше. И тоже он придал такую жесткость определенную. То есть мне нужно обязательно для конструкции, для кошелька, а вам может быть, и для сумочки добавить жесткости. Ну вот я сейчас смотрю, что вот в этой части недостаточно я утюгом прошлась, поэтому я буду сейчас убирать вот это вот лишнее и еще раз пройдусь утюжком. Готовим детали, и потом мы перейдем на синтепон. Подготовили мы лицевые стороны нашего подклада. Они у нас практически идентичны, но на этом кошельке у нас часть для выпуклости побольше, то есть как плечики.
Сейчас я проверю фермуары. Ну, смотрю, чтобы у меня была глубина раскрытия на фермуар достаточная. Вот для этого фермуара достаточно. Я еще здесь, возможно, вырежу, сделаю надрезы. Но так как у нас 5 миллиметров на припуске, здесь так надрез небольшой будет, чтобы поворот был достаточно для раскрытия вот в этой части. А вот здесь зрительно смотрю, что у меня прям, ну вот как будто бы не хватает. Пардон, меняем цвета. Как будто бы не хватает. И действительно у меня недостаточно. Значит, я в этой части вырез сделаю угловой такой. И лучше я сделаю еще, добавлю расстояние. Ну вот как бы вот так вот даже если взять. Вот так вот, если взять, то это примерно 5 миллиметров у меня. И плечики у меня остаются для выпуклости, а расстояние для раскрытия я здесь сделаю поглубже. Вот, сейчас я сделаю наметочки. Для надреза. И все. Здесь у меня все в порядке. Единственное, я могу только верхнюю часть выкройки более вглубь захватить. Больше вглубь захватить. Если у меня будет здесь недостаточно для раскрытия фермуара, я также сделаю надрез. Обратите внимание, так как у нас есть донышко розовым, я сейчас также здесь проклею донышко и буду наметывать с донышком, а здесь без. Обязательно обратите внимание на выточки. Сейчас я их здесь сделаю и буду уже собирать. Следующий этап — это пришиваем синтепоны. Я хотела синтепон прошить стеганым вариантом. Я сейчас разлинею примерно по 2 сантиметра. У меня будет ширина строчки. На этом кошельке я подумаю, прямо вот сейчас поразмышляю и попробую сделать вкладочку. Ну, если говорить про плотность, то мне хватает плотности. Сейчас вот. Мне хватает плотности, мне хватает ткани для объема. Вот она, то есть у меня не расходится там. Вот. Мне хватает ткани для того, чтобы сетку закрыть. И если что-то тут будет лежать в этом кошельке, то оно придаст ему качество такого, весомость. Так, значит, этот кошелек у меня не провисает, все нормально, все хорошо. Внутренний, если подклад будет в этом кошельке, сейчас я вот прям показываю вам, он даст аккуратность и красивость. Вот так складываю я намеренно, чтобы у меня все ткани здесь поместились. Вот. И как только мы внутреннюю вот часть все это сошьем, сюда внутрь поместим, и только тогда мы сделаем соединение с частями вот этими, где сеточка у нас связана. И по краю сеточки пройдемся фермуаром. Вот. Обязательно вот эти складки мы уберем, чтобы у нас ровность была. Ну и вот смотрите, я когда ткань добавила туда, он уже такой вот объемненький стал. И если мы
еще и добавим сюда фермуарчик. Все, у нас уже вырисовывается вот такой вот пухлячок. Так. И даже вот в этом варианте у нас есть некая такая форма саквояжика. О, я ее обожаю. Это вообще, это мое. Я прям так и хотела. Все. Конечно, это сюда поместится все, здесь пришьется. А когда мы добавим, ну вот сейчас идет процесс прям творческий. Нужен мне синтепон или не нужен? Потому что задумка-то одна, ткань по-своему реагирует, а вязаное кружево, ну, по-своему, ему дается возможность самому создавать форму. Ну вот желтым прям так отдает на экране, а на самом деле там такой абрикосовый приятный оттенок. Надо же, какое искажение. Вот, однозначно атлас сильнее, пышнее, стабильнее. И то атлас дал вот форму такую. Ничего себе, как у нас без синтепона-то мы можем обойтись. Ну вот, может быть, даже не сможем. У меня здесь донышко. Поэтому сейчас не укладывается форма. Несмотря на то, что вот эта форма прекрасно себя зарекомендовала с вот таким каркасной, с этой лентой. И все, вот кошелечек такой. Оп, и готов. Прелесть. Какая красота. Вот. А этот пухлячок жди своей прекрасной участи, потому что без синтепона здесь мы и без донышка не обойдемся. Так, сейчас пришиваем донышко сюда. А эти две детали мы просто сметываем по изнанке. Даже вот так вот. Все. В процессе, мои дорогие, не откладываем все, что вы можете сделать сейчас. Всего лишь я час вместе с записью делаю с вами эти манипуляции, эту работу. Поэтому продолжаем. Когда пришью я синтепон, тогда мы продолжим все остальные детали. А сейчас пока делаем на этом этапе, останавливаемся. И следующий урок уже подклад будет второй изнаночный и пришивание к самой сеточке и фермуара. На этом мы урок заканчиваем и готовим все детали к следующему уроку. Спасибо, что со мной. Я очень рада, что вы сподвиглись на такой эксперимент очень серьезный. И продолжаем, не боимся, творим, открываем себе творчество и таланты, и только вперед и смелее. Всем хорошего творческого настроения.